Одни люди любят читать книги, другие же нет. Может быть, вам нравится читать об увлекательных приключениях? А может, кто-то из вас больше любит комиксы? У меня есть книга без единого слова и без единого рисунка. Наверное, вы думаете, что это совершенно невозможно. Но смотрите, вот она. Если вы можете прочитать эту книгу, то узнаете особую весть. А мы ее не только с вами прочитаем, но еще и создадим, благодаря бумагам и краскам. И плюс еще задекорируем ее так, как вам захочется. Начнем с золотой страницы. О чем вам напоминает золото? На ум приходят мысли о богатстве, деньгах и драгоценностях. Эта золотая страничка напоминает мне о ком-то очень и очень великом и богатом. Он богаче всех. Это Бог. Он сотворил весь мир, и весь этот мир принадлежит Ему. У Бога есть также особый дом, который называется небесами. Небеса – это реальное, прекрасное место. Библия говорит, что улицы на небесах сделаны из золота, что это место несказанной красоты, и просто нет таких слов, которыми можно было бы описать небесный город. Как велик наш Бог, перед которым благоговеет все. Я уверена, вы хотели бы попасть туда, но как? Бог сотворил все вокруг, и человека тоже. И сотворил он его для того, чтобы человек познавал и любил Бога. Именно этим люди и отличаются от животных. Первого человека звали Адамом. Бог поселил его в Эдемском саду, дал ему помощницу Еву. Они любовались птицами и зверями, деревьями и цветами, но прекраснее всего была их близкая дружба с самим Богом. Но враг Бога, сатана, не хотел, чтобы люди дружили с Богом. Он просто горел желанием испортить все, что сотворил Господь. И сейчас мы с вами будем делать следующую страницу черного цвета. Бог сказал Адаму и Еве, что они могут есть плоды с любого дерева, кроме того, что растет посередине сада. Дерево познания добра и зла. Бог сказал, что они умрут, если попробуют эти плоды. Адам и Ева не послушались Бога, они согрешили. И этот грех разъединил Бога и человека. С этого времени грех испортил весь мир и всех людей. В мир вошли боль и страдания. Грех разделил человека с Господом. Грех каждого из вас также разделяет вас с Богом. В Исаии, в 59 главе, во 2 стихе, мы можем с вами прочитать: «Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лице Его от вас, чтобы не слышать». Но я хочу вам рассказать, как можно избавиться от тьмы греха. Эта темная страничка нашей книги несет печальную весть, ведь она говорит о том, что грех разделяет нас с Богом. Но еще до того, как Адам и Ева согрешили, у Бога был чудесный план. Даже обращаясь к Адаму и Еве, Господь дал им понять, что сделает нечто, чтобы разрешить их проблему. Господь пообещал послать того, кто разрушит власть сатаны. И через много сотен лет Он послал Своего единственного Сына Иисуса Христа. Божий Сын никогда не грешил, однако любил грешников и заплатил за них очень высокую цену. И сейчас мы как раз с вами делаем эту красную страничку. Господь Иисус Христос умер на кресте. Он отдал свою жизнь, чтобы выкупить нас. В Марка 10 главе, в 45 стихе мы можем читать: «Ибо и Сын человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». Выкуп – это цена, которую платят за чье-то освобождение. Иисус же заплатил своей драгоценной кровью, но Он не остался мертвым. Божий Сын возвратился к жизни, воскрес и живет вечно. Только Он может избавить нас от наших грехов. Ни я и никто другой не может это сделать, только Иисус Христос. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Об этом нам говорит Библия в Иоанна 3,16. И если мы обратимся к Нему, попросим Иисуса избавить
нас от тьмы греха и изменить нашу жизнь, Он очистит наши сердца, и они будут белее, чем эта белая страничка, то есть чистыми. Это жизнь, в которой нет места непослушанию Господу. И именно эта жизнь нужна вам, если вы хотите жить с Богом. Как вы уже догадались, эту страничку мы ничем красить не будем, мы оставим ее такой, чистой. А сейчас мы будем делать с вами зеленую страничку. Что вы вспоминаете, когда видите зеленый цвет? Зеленое растение живое, оно растет. Да, именно о росте рассказывает зеленая страничка нашей книги. Зеленый цвет означает возрастание. Сейчас мы будем говорить не о том, как вырасти высокими и сильными, а о другом росте. Когда вы принимаете Иисуса в свое сердце, то вам необходимо проводить больше времени в общении со своим Господом и Спасителем. Очень важно слушаться Его, читать Библию, общаться с другими верующими людьми. А сейчас мы будем с вами делать последнюю страницу нашей книжки. Она синего цвета. И как мы уже говорили, что зеленая страница – это рост, однако кроме этого в вашей жизни происходит еще кое-что. Бог делает вас новым человеком изнутри, вы получаете новую жизнь, потому что Бог дает вам Духа Святого. Святой Дух живет в каждом, кто принял Господа Иисуса как личного Спасителя. Шаг за шагом, невидимым образом Дух Святой делает вас таким человеком, каким вас хочет видеть Бог. Ребята, смотрите, мы с вами доделали все странички. Обязательно раскрасьте их с двух сторон. Соедините их лентой или любой веревочкой. Это может быть даже вязальная нитка. Можете надеть на них помпончики, как у меня, а можете и придумать сами все, что угодно. Соедините ее в книжку и рассказывайте о ней друзьям. Библия говорит, что однажды Господь Иисус вернется и заберет на небеса тех, кто верил в Него, как в Спасителя. И всякий верующий в Него имеет жизнь вечную. Об этом мы с вами уже читали в Библии, в Иоанна 3,16. Мы вам желаем обильных Божьих благословений.